Где? А вон белая. А у вас есть чем цеплять? Наверное, есть, раз он говорит, вот эта машина нас вытащит. Мы вытащим, только трос нужен. Сейчас подъедем. Хорошо. Частенько у нас происходят такие ситуации, когда едем, и машина сидит, просит вытащить. Вот 3 коня тут прискакали, но ничего не могут сделать. Несмотря на всю свою мощь, дурь, крутизну. Все, наверное, хватит. А за что цеплять? Сейчас покажу. Так вот, за угол бампера петельку сделаете вокруг бампера. Вот прям уголок торчит, больше тут. Не-не, вот выше. Вот прям за этот кончик. Да. Не-не-не. Вот бампер есть, труба квадратная. Вот угол. Там на него петельку накинуть. Сейчас я тоже буду помогать. Да, ну, в нейтралку включите. Нет, почему? Включу тоже. Ну, чуть-чуть А то помогайте. еще трос оборвем это. Но. Они только мешать будут, не надо это все. Сейчас я когда тоже трогаться буду, тогда потихонечку. Все. Херня. А не трос. Лебедка не потянет. Давай, лебедка, ага. Сейчас, ребята, вам компенсируют. Так, что-то она. Вроде задрался. Что, разматываете? Там крючок снимите с ней, ага. Блин, ролик не взяли, так бы через полиспас. Ну, попробуем сейчас лебедкой. Стоп, что я тоже. Мне надо, наверное, еще дальше отъехать, да? Чтоб на сухое вышли это сюда. Наоборотами больше нагрузки, чем длина. Так, короче, ребята. Он, по-моему, лебедкой должен утянуть. Утянет. Не, он утянет, лишь бы не порвалось. Даже, мне кажется, лучше лебедкой, чем отъезжать назад. Не, мы лебедкой и будем тянуть, но... Кажется, подвешенного подъехал. Чтобы он чуть-чуть выдернуть оттуда, чуть-чуть. Чем меньше намотана троса на барабане, тем легче крутить лебедки. Диаметр меньше же. Ну, давай пробуем. Трос намотается сейчас. Сейчас трос, подожди. Не. Стоп. Что, дальше-то он проскочит уже? Ну, сейчас все уже по городу уедет. Ага. Давай сматываем. Ни хрена себе, я бы фиг выбрался.
Так меня самого аж тащить маленько начало, да? Я сам обалдеваю. Это ничего себе. Присосало? Да? Видимо, я думаю, уже. Вот так в болотах и застреваем. Я никак не ожидал. Подержите его натяжку, ага, я схватаю. Нет, что-то капитально засосало. Никак бы не выбрался он сам. Конечно. Он 2 тонны весит, его тащить начало на тормозах на парковке. Что тут испытывать решили? Мы испытываем, но тут каждый вездеход испытываем. И где собирают такие? В Иркутске? А это на трактовой, да? Да, да, да. Хоп. Да, пусть она, не надо, я ее так, зацепилась. Все, За- все держится, ага. Ну, спасибо. Да не за что, ага.